для полоскания горла, когда у вас внезапно появился приступ кашля. Что вам нужно делать? Очень важно сразу же приступить к полосканию горла, и буквально через 2 полоскания кашель у вас пройдет. Возможно, вам потребуется полоскать горло неоднократно. Полоскание пробиотиками с успехом заменяет любые химические лекарственные средства. У вас есть выбор: или 2-3 полоскания, или горсть синтетических лекарственных таблеток. Пробиотики не позволят разрастаться болезнетворным микробам, которые проникли к вам в трахею или бронхи. Полоскание пробиотиками – это самый эффективный и безболезненный способ остановить кашель, а вместе с ним и начало болезни. Как приготовить раствор для полоскания горла? Сначала я делаю 2-3 пшика нашего средства, а далее разбавляю его чистой питьевой водой. Приготовленный раствор можно использовать для полоскания горла. Полощите горло в течение 1 минуты 2-3 раза за одно полоскание. Как часто надо полоскать горло? Отвечу: каждые 3 часа проделайте процедуру полоскания. И в период любой вирусной инфекции сделайте такую процедуру для себя регулярной. Уверена, у вас не будет кашля и вы не заболеете. Будьте здоровы!